Я вот я вам сейчас сегодня покажу один из способов. Если вы хотите шить в дороге, если вам хочется сидеть, помедитировать, если у вас не работает машинка. То ждет, то ты ровно вырезает. А, ровно не помнишь, а, а вы не хотите? Раз. Ирочка. вами обращаюсь. Да. Вам обращаю. да. Стоим сюда, забыл. красиво бы ну, а -а -а, заразу да, да. все, <свят> все. техника, так, вот именно, так. когда вам вы хочется видите, посидеть на качалке, да. или у камина, да, или в машине. вон шаблончики, сейчас расскажу, что с ними. А все равно с какой штукой? Можно прикреплять, можно пальчиками. Когда вы несколько штук их сделаете, вы поймете, что вам не надо булавку, уже вы будете держать ее ну, да, а, ну, поймете как почувствуете руками ну, да, очень хорошо потому что сшивать потом потому что сшивать потом будете прямо с бумагой и это идеально потом получится у бумагу у бумагу убирать ну, даже просто, шьем они а только пока ну, мы еще и вяжем уже вот очень как люблю все Но вот этот случай ага. я просто момент А, а я его видела, кстати. Ой, ну, а, наверное, у вас чего-то надо. Ой, ее у, богато. Ее и уже все. Она один паралит. напечатала, а я не поэтому не успокоилась. Не а, она не присутствует. А, Значит, он у вас сломался. Смотрите. Так, все, я тут. шаблончики нужны будут приблизить. Вы Берете тряпочки, вот я, чем это хорошо.